условно-досрочного автоудо. Тоже есть аналогичное. Надо возместить причиненный ущерб, раскаяться и доказать свою по истечении половины срока наказания. Существуют так называемые фильтры питания, которые фильтруют все эти помехи. Данное устройство имеет 3 провода, черный, красный и белый, которые подключаются к бортовой сети, на массу и к магнитоле. На упаковке вы можете видеть инструкцию по подключению. Красный провод бортовой сети, черный на массу и белый провод к радиоаппаратуре. Таким образом, все посторонние помехи, шумы отфильтруют. У кого есть данная проблема, попробуйте. В 90% случаев этот фильтр помогает. Мне он помог. Вот такой фильтр, чтобы гасить шум в динамиках при заведенном двигателе автомобиля. Открываем и смотрим. Тяжеловатый. Сетевой фильтр называется он. Подсоединяется на массу, на плюс, и потом плюс идет к автомагнитоле.